Buenas Добрый вечер. tardes. Сегодня у нас Hoy вторая часть нашей es la лекции segunda parte «Добровольное de nuestra изгнание», conferencia Exiliadas посвященной Voluntarias, dedicada a las mujeres de декабристам. los decembristas. Но мы будем говорить Hoy не только hablaremos об no этих solamente de estas известных, encantadoras светских mujeres женщинах, графинях, de la nobleza баронессах, rusa которые que отринули свое habían богатство, renunciado даже sus собственных детей, riquezas, которые были palacios, рождены, и incluyendo sus поехали propios в hijos, Сибирь, в места y ссылки, siguieron суровые a перед sus своими maridos мужьями, para чтобы darles поддержать su их. apoyo. Но мы будем Hoy говорить hablaremos también о de тех otras женщинах, mujeres, о тех de aquellas mujeres de los декабристах, decembristas которых декабристы нашли как своих подруг que именно в los Сибири, в hombres Забайкалье, ну там, где они condenados a los trabajos были. forzados Дело в encontraron том, en las что tierras de Siberia. было сослано Hay que 21 decir que человек. estaban В condenadas al основном exilio их возраст 121 был от 30. decembrista. Это были в La основном edad офицеры. era 27 И они, años. La конечно, mayoría de были ellos eran oficiales y la очень mayoría de большой ellos процент no был estaban женат. casados. И поэтому вот Y эти por вот eso юноши, a которые los приехали в Сибирь jóvenes и que были no одиноки, tenían и novias, естественно, столько лет, ссылка только 12 лет длилась, да, estando потом были места поселения. И поэтому, en естественно, su они destinación de жаждали иметь тихо, exilio, тепло, уют estaban компанию ansiosos de tener родных. Об этом мы una тоже сегодня novia, поговорим. una amiga, un apoyo, Но сначала о тех pero de ellos удивительных hablaremos más женщинах, tarde. о которых Primero мы hablaremos de здесь las уже mujeres очень много, muy достаточно много conocidas, знаем. ya bastante И conocidas мне бы por сначала todos. хотелось рассказать Hoy me gustaría о hablar одной de una семье, familia которая, которая запомнилась и запечатлелась в que памяти había потомков quedado en тоже la memoria тех людей, которые de los жили в descendientes Сибири, que своей continuaban viviendo необыкновенной en добротой, Siberia. Destacaban por щедростью su и increíble чувством generosidad, сострадания bondad к y тем, sentimiento кто de был empatía. беден, тем, кто был необразован, к тем, кто жаждал лучшей Y жизни и не мог сам ее estaban достигнуть. muy, Я хочу comprendían говорить о mucho семье a la Нарышкиных. gente que quería Знаете mejorar такую sus историю? condiciones de vida y no podían conseguirlo. Вот это вот, Estoy hablando да, de la человек, familia который утром Naryshkin. вышел на поселение. Надо вам Esta сказать, es su что casa. состоятельные декабристы, Los они уже, во-первых, decembristas que tenían, которые приезжали, они vivían bastante имели право, они más имели право acaudalados, покупать tenían дома derecho и de строить дома. comprar И y они это делали, construir как только casas, вышло sobre разрешение. todo cuando venían В sus частности, mujeres вот para Нарышкины, в acompañarles. частности, И Нарышкины, Волконская, в Волконская, частности, и Трубецкая, Трубецкая, они старались как la- бы свой быт и estas быт своих детей, они mujeres рожали 5 querían детей, и быт своих ah, мужей сделать максимально, насколько hacer la возможно, vida de sus комфортной. maridos, de И sus hijos que ya habían nacido en Нарышкины Siberia, были удивительная y sus пара. Вот, familias más пожалуйста, нам сейчас confortables. 4-й слайд. Aquí vemos el И retrato вот он de офицер, Нарышкин. вот Es во un всех joven oficial con el регалиях, в блеске uniforme de gala, своего мундира, joven, enérgico. молодой, энергичный. А пятый, пятый покажите нам. Это вы видите, Y какой aquí интеллигентный, vemos приятный, холеный молодой otro человек. Вот retrato это de сделано, un joven рисунок inteligente сделан в eh, Петровской тюрьме. de И, buena planta. конечно, Este dibujo estaba hecho замечательный en la человек и художник cárcel, Petrovской Николай cárcel. Бестужев, который создавал портреты Pintor Nikolai окружения всех Bestuzhev había своих creado товарищей по несчастью retratos и
тех sus жен. amigos y И sus можно сказать, mujeres. что благодаря ему остались Y muchos de estos потомки retratos se вот han conservado последних hasta hoy этих y выдающихся hoy podemos людей. contemplar И, los а rostros в шестой пункт это de estos Набоков. jóvenes valientes. Aquí Покажите, vemos пожалуйста, otra Набокова. diapositiva. Esta es su Это его esposa. жена, которая была Era una mujer muy agradable, безответственная muy modesta. женщина, которая говорила, что вот этот Y портрет ella siempre decía que и, este конечно, я retrato не такая la хорошенькая, hace но mucho más люди hermosa говорят, que что era похоже. Она en была vida. очень Pero мила ella и no была se такая consideraba tan, действительно скромница. tan hermosa И como en este retrato. материальное благосостояние через нее все шло, конечно, Ella родственникам canalizaba присылали toda la ayuda de su деньги, familia и para музыкальные ah, инструменты. И mejorar la vida de su наполнился marido y su как familia. только ему разрешили Cuando выйти на Naryshkin посещение, recibió то вот этот permiso дом de salir наполнился ya уже de голосами la cárcel людей, y и, tener su и propia так далее. У casa них не было en las своих tierras детей. Еще в De Петербурге Siberia, родился ребенок, который он мертвым ya родился, habían и дальше creado она не могла иметь детей. su propio И hogar. уже в Петровском Él заводе, con когда su были esposa они habían в тюрьме, то tenido, она, intentado tener un hijo, pero удочерила, ну, взяла este какие-то hijo дары, murió удочерила, это y не después su определяется как mujer no podía гражданский tener акт. más Девочку hijos. крестьянку Entonces одну ellos несчастную, adoptaron Татьяну. una И когда chica, они hija de выросли, как campesinos de свою дочь, 8 años, выросли прелестные la совершенно. educaron, Девушка la очень cuidaron. музыкальной, Ella и se очень convirtió en удачно una вышли замуж. jovencita И, как muy говорится, educada была счастливая y семья. muy, И вот Нарышкин, después tenía muy buena vida. когда они вышли на поселение, Entonces, Naryshkin, а, cuando ya то obtuvieron первым permiso делом, de что было montar su сделано? propia casa, Первым la делом, primera cosa que каждое hacía es воскресенье cada domingo en el на patio de дворе su дома casa собирались крестьяне organizaban una соответствующий век, reunión которым donde раздавалась venían еда, campesinos одежда, de la лекарства. aldea И лекарства cercana, все время donde los поступали Naryshkin оттуда, repartían от entre los родственников из campesinos имений comida, родственников. ropa, Лекарства поступали medicamentos. постоянно, потому что там Todo видно было esto lo нищие conseguían con la лекарства. Они ayuda de sus лечили. А familiares. он был Esta человек familia se dedicaba очень, a очень cuidar, a верующий educar y a очень curar сострадательный. a la gente Поэтому вместе с humilde, la gente батюшкой pobre que no tenían он, posibilidad de во-первых, hacerlo. поддерживали они Familia Naryshkin этого era muy местного religiosa священника, который полностью y con la святитель, и ayuda они del поддерживали, дали ему sacerdote помазание и службы de la служили. iglesia И hacían еще mucho тогда bien крестьяне para были los неграмотные, campesinos, para los они не habitantes de las грамоте aldeas и cercanas. так далее, то им растолковывалось все. La Им mayoría de рассказывали. los И campesinos eran поэтому как analfabetos бы y por содержание eso Евангелия los Naryshkin доносилось вот les в полном explicaban, смысле этого слова les народа, leyeron el потому что, contenido de la путь был Biblia, de los тяжеловат, evangelios. поскольку батюшки были бедные, они были в загоне, De esta они сами forma из такого ayudaron a учебного семинария pagar la вытащили в palabra de борьбе за Dios. существование, чтобы выживать как-то им и их семьи. Поэтому Нарышкин Naryshkin здесь делал hizo колоссальное дело просвещения. И вместе с батюшкой он объезжал una labor muy соседние importante. селения, где ему говорили, что там умирающий человек. И принимали Junto последнюю исповедь, батюшка принимал, он con el давал напутствие, sacerdote, утешал. И вот ellos такое hacían проделывал pequeños большую viajes en las работу. aldeas Но при cercanas этом, para естественно, ayudar, учили детей. para Учили enseñar детей. a los Открыли campesinos, a школы. sus hijos. Запрещено было декабристам преподавать,
и открывались школы все Los впереди, как будто это и учили, decembristas, и su занимались mayoría, просвещением. Но всегда под видом чего-то. se Обучение dedicaban a каким-то la ремеслу, еще enseñanza, porque al что-то. principio Но estaba prohibido параллельно para обязательно ellos учили грамоте и trabajar en обязательно la создали enseñanza. Por социализм. В eso общем, siempre se очень inventaban разномастненько. alguna И excusa, потом в записках многие alguna офицеры razón, знали tipo enseñar algún потомки тех, кто oficio, там жили, etcétera. и те, кто Pero выучили además, календаря декабристов, что ellos они luchaban открыли contra нам el свет знания и жажду analfabetismo en знания. estas И tierras tan поэтому, когда lejanas. очень такой был Enseñaban a спрос leer y escribir молодежи, a los которая jóvenes, приобщилась y к había вот muchos этим jóvenes que урокам seguían декабристов, sus имело enseñanzas такой y esto les гражданский, можно daba продолжать posibilidad de continuar con обучение. su educación А, cuando crecían y Но ya надо вам marchaban a сказать, la ciudad. что м, было очень много, если Hay que надо, decir que había muchas несчастливой historias истории, con потому что finales они no жили tan очень felices como дружно. los Narishkin. Они La familia жили Narishkin все время siempre в деятельности estaban созидательной, trabajando, просветительной. Они siempre все время hacían el bien. творили добро. Y И este это bien, добро к ним la gente les возвращалось в devolvía en виде forma de любви, amor, respeto, признания. Их как aceptación de добрых esta людей familia como хорошего. gente И buena. они, Y естественно, cada по viernes пятницам у них в доме были organizaban reuniones de встречи los декабристов, которые decembristas точно que по семьям vivían были. Они собирались у них в cerca доме, и y там были и se такие reunían, шутки, и cenaban, споры, hacían и bromas, обмен intercambiaban новостями. información. Поэтому этот Esta дом был casa таким живым se convirtió en организмом, un organismo согревающим, vivo, muy созидающим. И когда acogedor, muy после cálido. амнистии Y в 50-е cuando en годы los años они уехали, 50 la то familia куда они первым se делом fue, поехали, как вы думаете? ya Конечно, поехали в obtuvieron Париж. И, permiso конечно, de поехали в abandonar Париж, Siberia. наслаждались Evidentemente, el primer sitio donde выставками fueron era легендарной París, Франции para и все. А потом, empaparse de спустя la какое-то время, cultura, вернулись и de las жили так, что exposiciones некоторые de París, практически умерли, etcétera. как Y говорится, después в один день. continuaban su vida Ну, с juntos небольшим hasta la vejez. промежутком. Pero Но además, como были и había очень comentado, había драматичные unas истории. historias muy Мы с dramáticas. вами говорили о Nosotros ya habíamos hablado de Alexandra Александре Muravyova, Муравьевой. Покажите, пожалуйста, восьмой нам слайд. la diapositiva Восьмой 8. слайд. Покажите нам. Es Это, Nikita Muravyov, да, es это Никита marido Муравьев, это ее de муж Alexandra Александра. Muravyova. Вот это Aquí очаровательная vemos una женщина, очень красивая, belleza, причем красивая такой нежной una красотой belleza muy натуральной dulce. блондинки. Та самая, Es которая aquella привезла mujer письмо que Владимира había Пушкина llevado «Послание в la Сибирь». carta Вот de глубины Pushkin сибирских руд con храните гордое el терпение. poema Кладет a ваш los упорный труд decembristas. и дум высокое стремление. Несчастью верная сестра надежда в мрачном подземелье. Разбудит гордость и веселье. Придет желанная пора. Оковы тяжкие падут, темницы рухнут, и свобода воспримет радостную хода, и братья меч вам подадут. Но Pero Alexandra Muravyova Александра Муравьева, había она venido уехала к a своему мужу, вот седьмой слайд, unirse con покажите su нам, marido, Nikita Никите Muravyov, Муравьеву. И были y esta они pareja очень estaba muy любящая пара. enamorada. Они, Vamos a la седьмой, покажите нам diapositiva. слайд. Este es su Они были marido. женаты за Ellos se casaron встречались за 3 años 3 года до antes всей de этой истории este trágico трагической. desenlace. И она Y ella написала escribió своему a su мужу, marido que что когда все cuando случилось, todo esto, что 3 года я с después, тобой не жила в раю. cuando ocurrió esta Действительно desgracia, любили друг друга. Как ella только le она смогла, escribe a там su вот как marido, тоже donde вместе dice que оставались, durante los она primeros tres примчалась años к нему de, и развела después очень de бурную casarnos, деятельность. para mí, Потому что до yo этого vivía en un paraíso. мастерская и
y ella cuando se unió a su marido tuvo И que abandonar a su casa, a sus hijos. был Мария. Ой, сколько уж у меня их много же. Вот, и они, в общем, не могли полностью Esta ассимилироваться. pareja Они, в no общем, pudo скрывали в adaptarse каких-то del todo. излишках Estaban прочие alquilando случаи, и они не могли habitaciones наладить en una хоть casa o en какой-то otra контакт со y своими no родственниками, чтобы podían те establecer un через нее contacto con sus поддерживали familiares связи. para Другая ситуация poder была recibir на ayuda, Дальнем para Востоке. poder establecerse Другая de una manera ситуация más была cómoda. совершенно у La situación Муравьевой, потому что de она и Alexandra соборные Muraviev era владения уже не так много diferente, было. Тем женщинам había просто podido запрещали traer ездить туда. dinero И ей присылали, и она тут же сняла дом. И она сняла y дом ella прямо возле Острога. Вот alquiló был una дом. casa И cerca таким образом, de, во-первых, она жила в de la комфортных cárcel условиях, donde а estaba во-вторых, encerrado su она вот в marido. эти щели в заборе, Y она ella могла podía разговаривать. И они comunicarse все con él разговаривали a со своими través мужьями de через am, щели в заборе. Солдаты их отгоняли. Трубецкую de la Екатерину, вот separación представьте себе, de да, madera ее один ah, солдат просто que ударил había молотком, чтобы она не делала. Ну, rodeado, que estaba, этих женщин que оставлять было rodeaba нельзя. la Трубецкое было, prisión. да, очень трогательно, потому что его, когда вели, рано утром, их в 5 утра вели Cuando a las на 5 de работу, la на mañana ночлег, los и женщины decembristas шли fueron следом. И llevados он a срывал su lugar de дорожки trabajo, цветочные, sus которые mujeres les продевались в seguían. эту страву. Y Он срывал Trubetskoy эти цветочки, он их recogía выставлял в florecitas такой por el букет camino и перед самым y уже antes острогом он de клал эти entrar, букеты volver на a землю. entrar И am, когда солдаты последние a, все скрывались за чистоколом этого острога, Екатерина Трубецкая a la подходила и entrada брала de la эти, cárcel. знаете, как Y цветы осмолы. después Это надо было Trubetskaya сделать действительно так же, потому что солдаты venía y их recogía отгоняли. este ramo de flores que Постепенно, le había dejado постепенно su они marido. все уже начинают привыкать к тому, что эти женщины там. И вот когда Александра Муравьева приезжает, то уже как-то вот все устаканивается Con el tiempo, немножко. la vida Быт cotidiana устаканивается, они empieza начинают как бы тоже снимать какие-то a более ser más удобоваримые cómoda. привычки. Las И familias pueden она alquilar тоже pequeñas организует общагу casas y Trubetskaya тут же и enseguida больницу. organiza una И farmacia. это очень важно, потому что Y esto es все importante porque медицины toda la едят gente que venía больницу, в traía, том числе traía потому, что до medicamentos, этого вся врачебная porque помощь antes de была la llegada de только los в decembristas, романтовых los городах únicos Казахстана. remedios que utilizaban Конечно, la сильные población болели. Ну и, local соответственно, лечили не только es тяжелые alguna уже infusión de синдромы, camamilla o и algo por el estilo. крестьян, и Y конвоиров las всех mujeres de los лечили, никому не decembristas, отказывали. además de curar a Это, sus естественно, maridos, вызывало frecuentemente ответные, ayudaban очень добрые чувства. am, Александра Муравьева была a la женщиной gente необычно доброй. local И, к y сожалению, ellos вот les это estaban ее muy agradecidos. такая Alexandra era muy, причем una энергичная, mujer очень muy энергичная. enérgica, Она в то siempre время estaba действовала. Но trabajando, эта ее pero esta, жертвенность, она во многом ее погубила, потому что она esta начала болеть лейкоцией. necesidad de И sacrificarse у de alguna нее manera случилось очередные рубцы. le И jugó en рожали они contra уже, de ну, ella. когда им разрешили как бы уже свидание с мужьями, не в присутствии солдат, то, конечно, начали беременность и рожали очень много. Ah, И тогда, hay que да, decir que женщины cuando умирали ya родами, permitían и младенцы, и дети умирали, visitas таких бебек familiares тем более. У нее entre было 4 decembristas y sus рода, она mujeres, очень
спустя las mujeres дело, empezaron a а quedarse Роксолана, embarazadas y например, у tener нее был hijos. еще маленький Y ребенок, которого она Alexandra сама кормила грудью. también se quedó Заболел embarazada, муж, pero estaba muy заболел ребенок, débil, muy и floja. она металась между вот этим домом, где был ее Y ребенок, и между тюрьмой, где был муж. И ah, однажды вот простудилась, двустороннее воспаление легких, и en она un умерла в momento 29 determinado su marido лет. se pone И вот enfermo посмотрите, y el как hijo también se славно, pone enfermo. ну такой Y очень Alexandra грустный. estaba Вот этот desesperada, ребенок цветы corriendo и de la белый casa donde estaba su hijo y белый la хлеб, cárcel donde который estaba su построили над marido. могилой Y cogió una Александры pulmonía Муравьевой. И bilateral y я всегда murió смотрю с большой en грустью los на это, 20 y poco потому что, años. ну вот заброшено, да, хотя Y дом aquí es поддерживается, un и сейчас за ним lugar, ухаживают местные жители. una Но iglesia y вот эта заброшенность где-то в en каких-то пустынных местах, un sitio muy abandonado, конечно, производит очень abandonado por сильное Dios, впечатление, incluso. потому что это Y же yo siempre добровольная cuando veo смерть. este Это же как бы cuadro добровольные me invade la смерти, tristeza, которые porque ves, aquí a la вместе с izquierda этими vemos женщинами. el cementerio Но donde está enterrada Alexandra. Y siempre теперь me покажите pongo нам, muy пожалуйста, triste 10-й слайд. verlo. Aquí vemos Это акварельные работы los trabajos, unas Николая acuarelas Муравьева, de Nikolai э, Bestuzhev Николая Бестужева, простите, que который había retratado a los который decembristas запечатлел que декабристов, estaban exiliados. находящихся в ссылке. En Где-то algunas он fotos, вырисовывает el мундиры, да, вот мы pintor видим. pinta Где-то las вот он figuras con себя даже uniforme изобразил в мундире с y en эполетами. Но algunos есть и cuadros другой его solamente con слайд, вот мы camisa. видим Н.А. Бестужев. Он в жилетке, рукава свободные, художник, который тщательно Gracias это a проводит. estos И retratos, благодаря ему вот эта галерея очень хорошая, tenemos una посмотрите, galería она de retratos de сохранилась, los и decembristas y podemos ver можно, las и мы caras видим их лица, de этих людей. estos Они уже hombres сразу же как y бы ya enseguida закрепляются в cobran нашей vida памяти. sus Но вот это собрание, nombres y sus оно imágenes. A finales del в siglo конце XIX, principios XIX, del начале XX, XX века оно и было в частных руках. Оно, estos оно cuadros было у estaban en семьи manos de la Муравьева, familia Bestuzhev Бестужева, и она muchos años más уже tarde. много лет спустя La mujer продала de это Bestuzhev había собрание. Она это vendido продала, и оно esta хранилось в частной colección y коллекции nadie в sabía Петербурге. dónde И вот estaban 11-ю, estos пожалуйста, cuadros. покажите нам. Y Вот aquí vemos a этот Вязем человек, Bestuzhev, Вяземир un Штейн, coleccionista, крупнейший estudioso, пионер, científico. ученый, он Había encontrado esta colección, la había нашел эту comprado коллекцию, y la выкупил ее había и donado, передал, como естественно, todas как sus всю эту colecciones, коллекцию, había все, что donado al оставалось Museo, al Fondo государству, и Artístico del она Estado. Y сохраняется. И gracias a esta благодаря ему persona, вот в Москве esta отдельное здание colección se возле Музея conserva hasta Пушкина, hoy. музей Cerca del частных Museo de коллекций. Pushkin hay un Это edificio, un museo de las музей, colecciones который privadas. он, начало которого ah, положил y este своей museo необыкновенной fue богатой коллекции, которую дар. Вот таким образом он como сохранил fundado э, эти gracias a las colecciones de este hombre y le как бы estamos большая muy благодарность. agradecidos. Теперь, A ver si podemos пожалуйста, можно ver. мне еще посмотреть? Вот давайте мы посмотрим Este 12-й es слайд. Trubetskoy, Sergei Trubetskoy. Это Трубецкой. Это Сергей Трубецкой. Дальше. Este es amigo 13-й. de А вот это Pushkin, Iván друг Pushkin, el Пушкина amigo Иван Пущин, del да, alma любимый de друг Александра Alexander Сергеевича Pushkin, Пушкина, его su лицейский товарищ. camarada de liceo. Теперь 24-й. Aquí 14-й, vemos retrato простите. de Adamski. Это Адоевский.
тот el самый poeta que había поэт, escrito который la написал respuesta ответ a Пушкину Pushkin на его послание в Сибирь. Струн вещих, пламенные звуки, до слуха нашего en un дошли. poema sobre Мечам рванулись decembristas. наши руки, но лишь оковы обрели. Но будь спокоен, Барт, цепями, своей судьбой гордимся мы, и за затворами тюрьмы в душе смеемся над царями. Наш скорбный труд не пропадет, из искры возгорится пламя, и просвещенный наш народ сберется под святое знамя. Мечи скуем мы из цепей, и пламя вновь зажжем. Оно нагрянет на царей, и радостно вздохнут народы. Ну, вот немножко он такой неуклюжий, этот самый последний куплет, но так как он написал. А дальше уже он редактировался, и он уже в школе мы Bueno, учили, todos как бы conocemos более este poema que lo habíamos благозвучно. estudiado en la escuela. А, Este poeta И Adoevsky. вот это El Адоевский. número Дальше, пожалуйста, 15. 15. Вот, а Este это es el autorretrato Николай del сам себя pintor. нарисовал. Это его автопортрет. Este es Küchelbecker, también 16. amigo Кюхельбекер, de друг Pushkin Пушкина, y его su соратник Кюхель, с compañero, которым столько eh, смеялись и objeto который de muchas подшучивали, bromas. подтрунивали, и который он просто, он да и особо не был ни в каком обществе. Он просто Él пошел в гражданскую no era общее miembro de пространство, ни ninguna черта не видел, надел asociación. очки узенькие Él очень мощные, но чтобы быть с asistió, друзьями вместе. vino a la Дальше, plaza пожалуйста, скажите нам. del Senado А это Сергей solamente para Волконский. estar Это cerca de все, sus вот amigos. акварели, это Este все es Sergei акварели Volkonsky, también pintado por Nikolai Николая Бестужев. Бестужева. Дальше, пожалуйста, Y скажите нам. aquí И вот перед vemos нами, вот una перед hermosa нами вот этот casa de красивый madera деревянный que дом, ahora se ha в convertido котором en сейчас Museo Музей de декабристов. Decembristas. Era Это la дом casa Волконских de la музей. familia Volkonsky. А, Este Там museo очаровательный музей. В этом музее, conserva конечно, los мебель, muebles, las шторы, cortinas, todos los убранство, все. objetos Все это, конечно, de было утеряно, потому что в советское время там просто были коммуналки. Но сейчас там ahora es un замечательно собран музей, museo muy который передает hermoso, тот muy быт, bonito, который Волконские que организовали в этом nos доме и cuenta cómo вокруг era la vida себя. cotidiana И en надо вам aquella сказать, época. что, Por конечно, supuesto, todas estas вот эти casas все дома декабристов, тех, у которых они были, возможно, им иметь были эти дома, они siempre всегда eran были очагом casas не просто культуры, а de искусства. Потому cultura, что de обязательно были reuniones, porque музыкальные вечера, obligatoriamente обязательно la gente были que se reunía переводы allí книг, не старых, leía, которых discutía sobre хотелось nuevos обсудить. libros, Обязательно было eh, también estudiaban изучение каких-то idiomas еще языков extranjeros. иностранных, потому Todos что los это же decembristas были eran люди, gente muy декабристы были люди culta. образованные, и они Todo el mundo все hablaba прекрасно francés. En знали, ну, aquella понятно, época era французский язык, muy да, natural, это pero естественно. mucha Но gente кого-то conocía, вознесению hablaba muy любви к bien el искусству, у antiguo кого-то griego, латынь, у кого-то еще какой-то hablaban, язык. sabían Поэтому они latín. с удовольствием учили новые Y языки, потому что мы nosotros знаем, как это seguramente развивает sabemos cómo изучение ah, языка, el особенно когда ты еще aprendizaje de говоришь. idiomas Это открывает abre тебе los особые horizontes, дверцы como в окружающий мир. Более того, eleva они многие cultural y были, espiritualmente a las personas. владели ремеслом. También los Кто-то decembristas увлекался sabían слесарством, de ремеслом, algunos кто-то oficios увлекался огородничеством, кто-то садоводством. Надо вам сказать, que что в también lo Сибири practicaron. совершенно не Algunos les gustaba сладилось с cultivar огородничеством, потому что, hortalizas, ну, frutas. условия Hay que сложные, decir que семян en не было Siberia no хороших, había культуры этой не было. cultura В основном de все-таки питаться это ah, была охота.
no estaban acostumbrados a И cultivar el huerto, поэтому porque la они mayoría просто очень se просто alimentaba границы con las cosas que le daban переходили el между bosque, садоводством и recogían frutos, овощеводством. И cazaban, вот etc. Прасковья Praskovia Аненкова, Annenkova которая había развела у organizado en себя su casa un огород. gran huerto Она развела y огород, estaba и muy она очень sorprendida удивлялась, porque почему-то nadie antes никто de до ella меня не no растит habían cultivado ninguna fruta. овощей. Я когда послала солдата принести мне 2 кочана капусты с огорода, он принес их, склоняясь под тяжестью этих кочанов, и сказал, Una что vez, такую тяжесть он давно не таскал, una vez потому что они mandó не a un посовлеклись, soldado да, по a por садоводству, dos по clubes огородничеству. a Ну su и huerto все это y el старались ездить, soldado посылали volvió семена, llevando которые dos именно coles enormes специальные y сорта, dijo que которые nunca закаливались había llevado и так coles tan, далее. Поэтому tan это pesadas. очень было Y esto era хорошо. gracias a Занимались еще que чем? el Естественно, cultivo de занимались huerto каким-то ah, lo овцеводством hacían, или las mujeres lo hacían muy козами, bien, или pedían молокотом, semillas al или extranjero, что-то. sabían То cómo есть мы abonar старались las всем hortalizas para обходить. que crecieran más. También Далеко не все, ah, как вы понимаете, были богаты. А потом дело не только в tenían, этом. criaban Дело cabras, в том, что, ovejas, естественно, y todo как esto только эти era люди nuevo появились на para поселение, то estas и tierras, жажда que por деятельности un была, lado жажда por деятельности. un Они lado, были las familias de los ограничены decembristas тайным estaban, ah, передвижением, но зато no имели tenían muchas неограниченную posibilidades, oportunidades возможности de llevar a cabo alguna дела, actividad. вести бизнес. Tenían Они многие limitaciones бизнесом и de занимались, потому что они столько desplazarse выращивали, por да, el кто-то territorio. лошадей заводил, Entonces, ellos se кто-то dedicaron их можно было la продавать, economía обменивать и familiar так далее. y Поэтому hasta на почве llegaron это a было organizar очень algunos pequeños negocios, сообщество, intercambios, podrían очень vender деятельное productos de su сообщество. huerta, sus И, animales o intercambiarlos por otros bienes. и еще бы, да, и вот нам еще покажите, пожалуйста. Нет, Esta этого не comunidad надо. era Было muy очень activa деятельное сообщество. Но мы сейчас с вами y говорим ahora estamos hablando de о las тех, mujeres de los кто decembristas декабристах, и о тех декабристах, que provenían которые de familias были aristocráticas, состоятельными люди, familias которые ricas, familias que поддерживали daban их apoyo a ellos, собственности. pero al mismo И tiempo при этом eh, тоже, я вам había, говорила, habían deportado 129 перемещенных, a 3 из них 121 decembristas y было solamente 23 de ellos estaban женатых, casados. 23 человека. Y el resto de Поймите. estos Более jóvenes того, вот эти вот остальные, no eran, они были am, не no eran de дочерями. familias Все ricas. молодые офицеры были. Почему еще они были небогатые? Я вам говорила о том, что когда говорят, что вот они такие были, все против A крепостного veces se права, podía своих oír, como крепостных не dicen, sí, los отпускали, и у них и decembristas se крепостных revoltaban не было. contra Именно те, у кого la совсем молоды, даже servidumbre, если их pero родители владели no землей, то они habían никакого liberado a права sus propios на них не siervos. имели. Pero es que esta Ну, gente они no никого не tenían могли не siervos. отпустить, не освободить, у них ничего не было. И это очень жестко соблюдалось. Они могли получить крепостных только по наследству или по дарственной. Но если этим владеет En aquella родители, época то podrías они были tener a достаточно los молодые, siervos поэтому solamente si los родители живы habías здоровы, heredado то y ничего si los нету. siervos pertenecían a los padres, los Более hijos no того, tenían derecho да, я на a прошлой tener лекции вам siervos говорила, что solamente en когда caso мы de читаем, что тоже Александр fallecimiento Сергеевич Пушкин de los padres ссорился с y Историей со своим había la posibilidad отцом de по поводу heredarlos. денег. Правильно? Потому что у него ничего не было, у Пушкина. А те деньги, которые ему полагались, это отец Y ими algunos no распоряжался. Он tenían должен был ему propio dinero, выдавать. sino Но vivían поскольку gracias a отец был las
subvenciones, a las pagas que les daban sus padres. деньги бесшабашно их тратит, то он его как бы и наказывал таким образом. Un Поэтому ejemplo в de детстве esta все время situación es находились такие Alexander ссоры с Pushkin, отцом, у него ничего не ah, получится. que siempre У него estaba был peleado один con su дворовый padre, que один no le кузов, facilitaba dinero. как говорится, и все. Pues Ничего igual сложного у que него не было. la situación Также con и у Alexander этих Pushkin, молодых людей. la misma Они в situación основном были не женаты, tenían потому los что jóvenes офицерство женилось только в детстве, decembristas. когда уже он выходил в чины, когда уже у него появлялся оклад No в виде estaban casados porque часовщика todavía и no возможность tenían содержать семью. estatus económico Поэтому они были suficiente все не como para женаты. mantener a Вот una они familia. оказываются Y в así ссылке, se и encuentran после каторжных en работ Siberia они все después выходят de на pasar поселение. un И rato, un тогда им tiempo en la даются права на prisión имение. y haciendo trabajos forzados, А, ellos tuvieron И вот ya una знакомые cierta люди, libertad que podrían они vivir бедные, en они unas casas en las государственные побlaciones преступники, у них cercanas. стоит клеймо Ah, государственный pero преступник. Еще estaban никакой considerados como приличной жизни они от этого expresidiarios, точно не eran ожидали criminales никакого. y И, конечно, no они estaban bien vistos por mucha женятся gente, на сибирячках, y среди muchos которых у padres no крестьян querían очень мало casar a мужчин, sus очень мало. hijas con Какие-то estos единицы, oficiales rebeldes. дочка какого-нибудь Y entre las офицера clases un или poco чина, más но это benestantes очень редко. В основном это no сибиряки. estaban dispuestos a casar И a в sus основном hijas они или con los совсем decembristas. неграмотные, Y por или eso, малограмотные. por esta escasez И de novias, однако los давайте нам decembristas скажите, tenían posibilidad de пожалуйста, casarse con Екатерина, campesinas почему que muchas veces eran вот в mujeres отличие от jóvenes реставрированного analfabetas прекрасного con дома muy poca Волконских, cultura? Aquí м, в vemos котором музей la и так casa далее, de вот decembrista Mikhail этот van дом Wiesel estaba декабристов en muy Волконских. mal estado. Он в ужасном Aquí состоянии. Вы vemos увидите, una вот на нем placa que табличка, что pone он que esta сохраняется в casa está bajo государстве. la У него protección там del вот тут Estado, идет pero realmente большая estaba en un estado значит, lamentable de перепалка с местными conservación. властями. Энтузиасты хотят, чтобы там тоже был открыт музей декабристов. И Y el poder local no власти, dedicaba значит, как бы am, надеются, что этот medios дом para построят именно mantenerlo y в estaban вот это esperando que la casa cayera частные деньги, то есть собрать prácticamente. пока не могут. Ну вот почему я показываю этот дом в таком ¿Por qué состоянии? les enseño Чтобы вы esta понимали, что foto? совсем не в Para таких mostrarles райских que домах había оказались unas эти condiciones молодые люди, bastante которые ah, были решили limitadas занять para поселение. Ну, они не были algunos не такие jóvenes que молодые, tenían que потому что instalarse. уже Eran как casas раз mucho más до это sencillas. в основном 8 лет Todos los мальчику. И decembristas tenían la вот это sentencia судили на de 12 годовщину, años de но trabajos потом forzados Николай y Вообще надо сказать, exilio. что Pero después, вот luego, это Nicolai бешеное había совершенно бездействие rebajado la Николая, pena. когда все это случилось, Primero понятно, estaba что muy он, rabioso porque собственно habían говоря, matado a убили его su деда, убили abuelo, его habían matado a отца, su padre, там habían обвиняют matado Николая de Васильевича в убийстве, magnicidio, в убийстве pero este семьи era su царской, trauma поэтому это personal. была его травма. Это была его травма, поэтому Al сначала было principio le habían выписано firmado unos несколько 16 приговоров, sentencias de 16, muerte, что ли, pero а al потом final он él признался, как бы только пятерым оставил смертную había казнь, остальных тот же Сергей Волконский, он был ejecutado приговорен solamente a не 5, просто к creo yo. смертной казни, а еще к четвертованию, A потому veces las что sentencias eran судьи muy белорусскому crueles. императору молодому, Uno de los они были decentristas estaba самые sentenciado a жесткие законники, четвертование, que были le cortasen los Регин, 4 miembros Регинское antes там de время, morir. которые отменены не Imaginad были, но все равно que
arquitectura medieval en это primer tercio del siglo первый треть XIX, XIX века, el посвященный siglo ей. ilustre. Но Evidentemente, Сергей Bolkonsky, Волконский que на estaba своих condenado a столбах esta terrible muerte, уже целый год работал le над habían письмовостью cambiado в Сибирь. el И так не только castigo ему por un удалось. exilio en Siberia. А, Y И zar Nikolai Николай poco a постепенно, poco se он estaba им как бы вот un давал poco поблажки. То есть не suavizando к 12 годам были las приговорены, но к condenas. 8 годам каторги. Ну, а на Los поселение в trabajos основном не forzados на se вечное. habían Кто-то был на 25 лет, recortado но в основном на вечное la поселение cantidad de años, pero отправляли. incluir los decembristas И tenían que я vivir en жил Siberia para вечное. siempre. Видите, у меня Y нету volvamos a las фотографий mujeres из de los Сибири, канал, decembristas естественно. originarias de Есть Siberia. какие-то фотографии, которые Evidentemente приблизительно no tenemos показывают, sus когда уже retratos, они nadie стали les había мужчинами, pintado. лет 2-3. Se Они conservan были algunas песторушками. Или, fotografías по que no нашим tiene меркам, может быть, sentido они que не les такие старушки, muestre, но по тем меркам porque они не las совсем fotos de песторушки. esta mujer es И como где-то они ya обычно с muy кем-то из своих viejas, детей fotografiadas con фотографируются там. algunos familiares Это уже suyos, porque estos son ya вторая половина fotografías de XIX segunda mitad века, del уже siglo не XIX, фотография. cuando apareció la Но fotografía. Pero cuando eran jóvenes видите, no у нас tenemos не ningún retrato осталось suyo их y no из podemos памяти. imaginárnoslas. Зато Pero hay есть una описание. descripción. Есть описание. Mirad lo que А, escriben sobre ellas. Посмотрите, что о них пишут. А, En un libro del Это 2006 de la книга editora 2006 года, La издательство «Киевская крепость» и Fortaleza «Киевская Kuznetskaya, старина». que dice lo siguiente. Подпоручик Саратовского пехотного Nikolai полка Osipovich Николай Осипович Magdalevsky, Мозголевский, приговоренный к ссылке на condenado поселение al Вечно, exilio не de был por vida, обнаружен в августе en julio de 1826 года, а в июле 1927 se había casado con 1827 года Евдокия женился Ларионовна на местной Андреевна. казачке Евдокии El Ларионовне matrimonio Андреевой. Брак был se заключен celebró без sin разрешения permiso начальства. de Это la jefatura. непозволительный Era поступок un послужил escándalo поводом для издания особого постановления, согласно porque которому los государственные criminales que habían преступники обязаны cometido впредь исправлять crímenes на вступление в законный брак contra кратчайшего соизволения. el gobierno del Согласно Estado, браку tenían que haber развестись уже pedido никто не мог, потому что брак permiso. был Y a заключен pesar del церковно escándalo, и nadie ya запасен podía законом. Поэтому никто из separarlos, чиновников divorciar la pareja, просто porque se habían сдерживать casado строгое ante Dios разрешение en не la могли. iglesia. Y Образовалась resultó большая ser и una очень familia muy счастливая feliz y muy grande. семья Vivían de в una forma muy Павлодаре. humilde, А, recibían Жили они очень 50 бедно. kopecks Они por получали día que les 50 pagaban la копеек asignación. ассигнациями в день. Это было Esto es lo que содержание correspondía a un exiliado, осужденного, потому что porque el Estado казакам pues августа-февраля consideraba que государство les платило tenían по que 50 pagar копеек para que ассигнациями в pudiesen день. vivir, pero И они 50 kopecks al подрабатывал, día. Мозголевский подрабатывал Moskalevsky частными había уроками. sacado un И sobresueldo dando в clases. 1935 Y году finalmente все-таки todos los всем decembristas мужним habían декабристам recibido unas назначили subvenciones казенное пособие estatales побольше, да, más и уже grandes y стало su vida получше, полегче. am, ha Дальше sido они más переводятся в fácil. село Y Курагинское, en Пресненское, город Минусинск, а 1946 в muere 1844 году он y su умирает. esposo, А вот que его жена vivió Евдокия Ларионовна 40, 44 года sobrevivió пережила 44 войну años a su и всю marido любовь свою и y ласку отдала своим детям. durante todo este Долгие tiempo годы ей él había протянули помощь recibido ayuda итальянские de братья los Беляевы, Клюков, decembristas Гиреев. И в Иркутском государственном архиве есть дело о презрении y сибирского en бывшего fondos, государственного преступника Мозголевского и о дозволении Авдотьи en Мозголевской fondos открыть locales здесь
является se guardan правоприменением documentos скольжения donde se документов. guarda un И permiso тогда a la esposa некоторые de декабристы, там было ex 8 человек девушек, взяли к себе в presidente, дом детей для того, чтобы их растить и поддерживать presidiario семью. para que diera И los hijos de Mazgalevsky, эти que les дети dieran Мозголевского familias que при отходе quisieran времени получили очень recibirles, хорошее educarles y образование, cuidarse de потому ellos. что учили их Muchos hijos декабристы, их жены habían в ah, своих домах. И дочери tenido un Мозголевского уже в futuro старости muy, вспоминали: конечно, мы не обучались в muy институте bueno народных дивизий, зато por мы прошли sus университет condiciones, декабристов. para su condición, И, porque les habían и вот эта acogido память familias de о diferentes decembristas жене Мозголевского y в простой les habían казачке, dado она educación была среди casera, ее pero потомков. И era increíble все это до para, 20 века. И до сих пор еще para la в Абакане condición tan живет Дмитрий pobre Викторович de Мозголевский, la mujer праправнук de Мозголевского. Но вот в Mazgalevsky. семье Y передается память о todavía том, каким vive un добрым, энергичным, tataranieto мужественным de человеком была Mazgalevsky y их guardan la прабабушка. memoria de su А вот Михаил tatarabuela, Александрович que era Бестужев, muy например, buena mujer y он muy activa. штабс-капитан был лейб-гвардии Otro Московского полка, decembrista знаете? se había И он casado на поселении con la женился на hija дочери казачьего del Исаула, ah, Зое Николаевне Селивановой. casaco И что запомнили? Esaú. Гостеприимная, хлебосольная хозяйка, которая все время Era хлопотала по una mujer хозяйству. Но она была muy женщина старинного мнения. inteligente ya de Она por naturaleza попросила y мужа le учить ее pidió a su французскому marido que le языку, потому что enseñara друзья к его francés, приходили в дом, porque los говорили amigos de по-французски, su и она marido как бы очень habían, хотела habían учиться. venido И y он hablaban ее francés. учил как Ella мог. Потом, también когда она все quería время хлопотала по participar en хозяйству, las то он взял и conversaciones, решил, что pero она ya не que siempre может estaba много времени ocupada con las уделять cosas de casa, los французскому estudios no языку. progresaban demasiado И rápido. Y он cuando el уехал timbrista в Россию обратно, когда volvió вышла уже амнистия и a, все, только после a смерти Moscú, жены, потому что lo он hizo понимал, solamente что его después de жене la будет muerte de su трудно esposa, оторваться incluso cuando от había obtenido хождества их, permiso от de привычной volver, среды porque él se daba и cuenta de que попасть si в él мир совершенно ей la чуждый, lleva и к consigo, которому она ella вовсе fuera de не su была contexto, de готова. su vida que estaba Ну, acostumbrada, no были se все эти sentiría дети умерли cómoda. в возрасте Y 10-15 desafortunadamente лет. los Двое hijos habían детей, muerto y но он уехал уже había, один. un decembrista había vuelto А a вот Moscú solo. Николай Бестужев, он Nikolai Bestuzhov estaba гражданским viviendo браком был con женат una буряткой. mujer de la etnia И buryat, sin мы знаем, ser что его сын casados, воспитывался после смерти отца в доме селигенского y богатого el купца. hijo en el И futuro se написано там, что convirtió en в un будущем он сам стал negociante купцом y и había политическим realizado работником diferentes и выполнял gestiones en всякие дипломатические поручения China. в Китае. А дочь Бестужева Екатерина вышла замуж за бурята Найдана Y Гамбоева. su hija И se сейчас había она жила с casado ним con в un hombre de Китае, la etnia buryat y высокообразованной, vivía en культурной China. женщиной Era una своего mujer muy времени. educada y muy bien situada. Так мы Así que можем podemos hablar de говорить diferentes familias, об de diferentes очень parejas. многих La mayoría парах de estas семейных. relaciones era В muy fuerte основном y это muy, были ah, крепкие и muy удачные семьи. feliz. Pero a Но, veces también se конечно, encontraban и historias un какие-то poco очень dramáticas. драматичные Por и ejemplo, трагичные Tyutchev истории. se Например, casó con Тютчев, una mujer он por amor, женился на pero el problema женщине, ah, которую он ее consistió en el любил очень. Но вся alcoholismo de беда la была в mujer, том, porque что su она была padre era алкоголичкой. alcohólico У нее был отец y алкоголиком, и она la, была алкоголичкой. la mujer Он был también. тоже славно Tyutchev воспитанный, también tenía una и поэтому tendencia они al вдвоем и alcoholismo спивались, и y спились. vivían, Ну, вот была и такая ah, история. Ну что ж, это бывает не только, конечно,
bebían juntos el alcohol y acabaron muy запрещено. mal los dos. А вот, Евгений например, Аболенский había obtenido un permiso Евгений de Оболенский casarse con Varvara принял Samsonovna решение в Baranova 1935 en году связаться с 1845. Варварой Самсоновной Барановой. Y él Она siempre была decía более que mi mujer no женщина. pertenece a los И он círculos, говорил, жена моя не из высшего слоя, círculos, но altos círculos de la sociedad. простая, безграмотная девица, честно и бескорыстно я Era искала una его. mujer muy Она мне sencilla, отдала себя также analfabeta, честно и бескорыстно. Вот так он писал о своей простой, pero le безграмотной había жене, которая его atraído por привлекла su bondad, своей por su как бы такой чистотой buen внутренней, carácter. добротой и так далее. Y después de un И manifiesto de la amnistía, вот-то как después de раз que se после publicó en манифеста об амнистии 1956 года, 1856, который Александр II издал él после fue провозглашения его на rehabilitado y престол, había llevado он a был su mujer, восстановлен в правах, он vivían no посадил en жену, San увез, Petersburgo, sino en но он ее в Kaluga, Санкт-Петербург, он ее увез в Калугу, и замечают, что y en sus оставляя его memorias в Эдуарде, decían que Varvara Варвара Samsonovna, Самсоновна, приехав regresando, в Россию, llegando a la держала себя с parte таким тактом и europea de Rusia, достоинством, что se вызывала к comportaba con себе tan dignidad que уважение. Ну, разные suscitaba были истории. respeto. Были истории, конечно, и радостные. Например, в одной Las семье familias, todas было las много familias детей, eran и muy дети diferentes. мужа A los помогали себе cabristas, растить этих decembristas детей. И ayudaban вот a самого младшего otros сына a его cuidar a sus удалось hijos, a criar a образовать sus в hijos en училище. caso И de вот эти necesidad. дети, они были как бы очень теплы по отношению к своей матери. А вот Uno этот de сын, los Виктор, он стал y генерал-майором, и algunos он настолько de los никогда не hijos любил de los маму, он ее decembristas писал ей, он говорил, habían вычеркнул ее abandonado a из sus madres своей después de la muerte памяти. То есть бывали del и padre. такие, конечно, грустные истории, но детская неблагодарность это тоже, зато другие дети у нее были все En general se как puede бы decir, милы. А, Причем había un caso, por многие вам ejemplo, muy скажут, что interesante. был, например, вообще Hermanos политический бунт на Alexander y Украине. Nikolai Kryukovы, viviendo en Minusинск, Братья también se Александр и casaron con Николай las Крюковы campesinos locales. жили Alexander совсем не в Alexandrovich Минусинске. se Когда-то casó con женились на Anna русской Nikolaevna крестьянке. Yukova, У Александра campesina, Александровича была жена Анна ah, Николаевна Якубова, крестьянка que Лифляндского también дома, estaba сосланная deportada, немцами в la habían поселение deportado за a Siberia умерщвление por своего dar незаконного muerte a брака. su По истечии срока hijo. она причислена в 852 году в крестьянки Y Nikolai Лифляндской Alexandrovich, деревни. otro hermano, У Николая Александровича другого брата, видите, он женился на ссыльной в обстоятельства, в которые он вошел, потому что те места, откуда была эта женщина, como he незаконно comentado выдворенных, que este такой hermano que страшный ah, позор по se родителям, casa всей con семье, не una только ей. И она expresidiaria поняла, как y una тяжко deportada, сохранять для entendiendo этого su младенца situación, porque él русского entendía сознания perfectamente и que en она aquella была región de donde привержена. provenía Тем не esta mujer, менее, tener un hijo он полюбил ilegítimo эту женщину era и женился на ней, и terrible, с y нею esta mujer prefirió matar a su hijo, у eh, Николая Александровича Крюкова soportar была la жена Марфа vida Ивановна de su novio. Сайлотова. Otro Она hermano se была casa дочь con Хакаса и русской крестьянки. una И mujer она originaria обращала de на себя Jacasia внимание que era своей muy красотой, guapa умностью y и muy сердечностью. Крюков inteligente. сознательно с ней не венчался для того, чтобы дети его не именовались детьми государственных Eh, преступников. Nikolai И no только sabía после
casado por la iglesia con esta mujer para que sus hijos no les hubiesen considerado hijos de un criminal y se casa por la iglesia con ella solamente después de дружная семья, очень дружная su семья, они действительно rehabilitación. выросли вместе. Había muchos Но matrimonios надо que no сказать, estaban что formalmente браков не оформленных поначалу, ну, registrados, как бы жили гражданским браком. pero si el Но marido moría, если esto умирал se муж, convertía en una то это auténtica становилось tragedia en su настоящей viuda трагедией y для en его sus, жены, y para вдовы sus и hijos, детей, потому porque что las тогда им не mujeres no полагалось casadas никакого пособия. oficialmente no И так recibían деньги, ninguna которые pensión. было пособие декабриста, то уже они переходили его семье. Поэтому, конечно, э, когда Y стало por eso, понятно, что cuando это очень se dieron опасная cuenta que вещь, vivir sin estar регистрировать браки, casados, они es un стали auténtico peligro en охотнее caso de la muerte del esposo, регистрировать después ya les permitieron ам, registrar los matrimonios. Antes habíamos visto el retrato de Вот Евгений Kuchelbecker. Карлович Él, cuando Кюхельбекер, estaba вот viviendo которого en мы видели, да, с домом Borguzin, Пушкина, había, на se había casado посвящении con Rosina Баргузине Ivanovna Artyomovna, появился над Расиле que Ивановне era Артемовой. hija de un Она дочь мещанина была, не крестьянка. Она trabajador была de дочерью correos. почмейстера. Y después de la А, muerte de И после Kuchelbecker, смерти Вильгельма Карловича su ходатайством его hermana сестры obtuvo un Юлии Гейке permiso было de разрешено взять себе на acoger a los воспитание оставшихся hijos после смерти Mijail брата y Justina малолетних детей Михаила и y Юстину. les И dio чтобы el они apellido именовались не по Vasiliev para фамилии que no отца, llevasen el apellido а de su по padre, Васильеване, para no estar для marcados того, como hijos чтобы de на них не стояло этого presidiario. клейма. И Михаил был определен в Ларинскую гимназию, и по Hijo окончании de которой он Kuchelbecker поступил в había Петербургский ah, университет на estudiado en юридический la факультет. universidad, С en la 1963 года он стал Facultad de прапорщиком Derecho. царско-сельского стрелкового батальона. По манифесту Luego, más tarde, los hijos 1952 de года Kuchelbecker дети habían Кюхельбекера были дарованы recuperado права на su дворянство, возвращена фамилия отца. título Вдова nobiliario Шекельбекера жила в Иркутске, y получая от habían посольства recibido 114 рублей 28 una- копеек серебром в год и пособие от литературного un фонда для subsidio Кюхельбекера. del fondo Поэтому от literario, литературного фонда с porque Kuchelbecker era 1879 poeta. в 1879 году она выехала в Казань, затем в Петербург, а, и после смерти сына возбудила ходатайство о Y восстановлении древней después пенсии, la которая выплачивалась до mujer de отъезда из Kuchelbecker России. había Ходатайство было удовлетворено в pedido que le 1881 году. Так что вот мы pagasen una видим, pensión что que finalmente le как-то dieron el судьбы permiso. всех этих женщин устраивались, ну, за исключением каких-то, да, Y трагических podemos ver ситуаций, que но тем не las менее, vidas, las situaciones к eran muy большому diferentes. сожалению, Muchos конечно, documentos несколько no раз se где-то, conservaron. наверное, в Algunos архивах documentos se небесных, guardan en где-то, los archivos, конечно, en los вот, museos, может algunas быть, fotos y в algunos музейных retratos архивах se сохранены guardan какие-то en портреты, algún фотографии, museo, но pero поскольку no идут hay практически нет, только información de estas снаружи, mujeres только en которых, abierto. ну En что же internet no сделать, se puede она в encontrar черной, она будет в черной nada. медалье и наколочке, в черном платьице, седенькая, и рядом с сыном Y las сидящим. fotos Ну, de estas как mujeres говорится, ну мало кто ya нам будет говорить ancianas о той nos молодой pueden женщине, которая comunicar muy poco рискнула выйти sobre замуж las за jóvenes que se диктатора habían casado преступника con los и decembristas y добилась себе двоих детей les и dieron su apoyo. покой. Y aquí les quiero Покажите нам, enseñar los пожалуйста, rostros de второй las кадр. mujeres cuyos Вот nombres мы смотрим на тех conocemos desde женщин, la infancia. Habíamos имена visto которых sus мы retratos всегда también. знали, портреты которых мы часто видели. Тех самых женщин, покажите 23-й. Son figuras en bronce 23-й, de estas покажите кадр. mujeres que están en Тех самых museo en женщин, которые Irkutsk. отлиты в бронзе
son las их mujeres todas бронзовые шкафы decembristas que habían или sacrificado sus фамилии vidas, подруги sus, декабристов también habían пожертвовали sacrificado своим sus покоем, nombres своим, para, ну, в общем, добрым por именем, amor так y скажем, por sentido ради любви, ради чувства del долга. deber. Мы не имеем фотографий тех других женщин, которые Habían ayudado создали семьи для a soportar молодых esos людей, largos которые años были de брошены в реку. exilio. Вы знаете, ведь их тогда, когда судили, их просто как гребенкой влекли. Очень многие Cuando вообще не противостояли juzgaron a los просто participantes del когда-то levantamiento посещал en la какое-то plaza del совещание, ну, Senado, посещал, ну, все, habían собирались эти condenado собравшиеся a unos мусульманским, jóvenes que en бывало, realidad no и pertenecían a не ningún все не movimiento, no относились eran к ним, не miembros были de заговорщиками ninguna всерьез. Но sociedad secreta. поскольку Solamente por algunas получилось, что circunstancias de la vida данные estaban перепутаны, allí y les и estaban вот эти все investigando декабристы, y попавшие под asustados расследование, они habían называли dado их, они nombres называли de, всех. То есть им говорили, de что muchas вы просто personas porque скажите, les dijeron, no pasa nada, кого вы solamente пустите queremos в труп, saber просто надо знать, los чтобы как nombres бы, да, de posibles participantes оборонить от para этого ayudarles. как бы растления, от того, чтобы поняли, что вы Y правы, la называли casa de фамилии и Fantasien, запирали. hemos visto Вот la foto con su Фан Визин, casa которого casi en ruinas. рассказывали, если мы посмотрели, он просто Él no вот había за несколько participado лет до últimamente, unos 5 años последнего antes злодейства, del попав в levantamiento, поезд. ya no Он в participaba en 23-м ningún году movimiento, вышел из igual que общества otros декабристов, а его decembristas отправили, собственно, condenados. на вечное поселение, у него психика не Y выдержала, estas и, и так mujeres, далее. И вот эти женщины, mujeres отцы, в общем, сибирячки, de они, несмотря на Siberia, то, что не радостны были их que les родители, вы же habían понимаете, что это dado su достаточно amor y для su сильного загадочного ayuda, les руководителя habían чужака, dado но la они, posibilidad de им дали compartir силы и su vida y возможность sobrevivir пережить el э, Сибирь exilio, и лишения, которые там были. que no era nada fácil. Ну что ж, Desafortunadamente no сохранилось tenemos их sus retratos, портреты, no hacen нечто monumentos en su памятники, honor, но pero esta все información y во su многих memoria se сохраняют guarda память en о las своих прабабках и familias, porque прадедах, no hay и nada это más уже тоже sólido замечательно и прекрасно. que la Самое memoria начальное– это человеческая humana. память. Y А мы nosotros всегда siempre будем estaremos восхищать admirando и сострадать a estas подвигу heroínas que habían этих sacrificado toda su vida por amor. которые все отринули, собственно Y говоря, alguien por перечеркнули deber, всю свою жизнь ради любви, y а alguien por кто-то ради misericordia, долга, а кто-то просто из porque чувства en Rusia сострадания, muchas потому что, veces как dicen, на Руси всегда no говорили, dicen я lo не amo, люблю, как sino dice говорится, le живее. tengo Спасибо большое, всем misericordia. хорошего Muchas вечера, gracias. всего доброго.